Всем привет, с вами Дэн, и как видите, Восток. Да не просто Восток, а именно тот Восток, за который вы проголосовали в голосовалке в нашей группе в Telegram. Потому что я там у вас спросил, какой Восток взять на обзор. И вы написали вот этот вот. Больше всего, кто проголосовал за эту модель, и я ее заказал, значит, и эта модель будет, более того, она будет разыграна тоже в Telegram, так что обязательно подписывайтесь, и ссылку на Telegram оставлю в описании к этому видео. И вскоре после выхода ролика этот розыгрыш состоится на канале в Telegram. Короче, сейчас посмотрим. Давно не было новых Востоков, а это достаточно новый Восток на канале. Русские часы с 1942 года. Инструкция не поменялась. Коробочка вот в версии картонной. Кстати, поприятнее, чем старые добрые гробики. В официальном магазине брал. А вот 19.06 взял. Так. Ну, в общем, все как и прежде по инструкции. Здесь гарантийный, значит, список, где можно гарантию осуществить. Ну и вот, да. Здесь у нас шифр внешнего оформления, значит, модель называется Восток Амфибия Эльбрус, причем, да, Восток Амфибия Эльбрус и 740-44B22. И выпущены они в начале мая 2024 года. Ну и механизм здесь стоит Восток 2415.01. Так, нет, точнее, на сайте там сказано Восток 2416, я вот специально выписал. Да, 2416 плюс 60 секунд, от минус 20 до плюс 60 секунд в сутки точность. Здесь же у нас в инструкции об этом сказано. Давайте сразу глянем и прочитаем по инструкции все характеристики. Что мы тут с вами? Вот, да, Восток 2415.01 все-таки. Так, прикольно. Прикольно. На сайте у нас Восток 2415.01 в названии, а вот в описании 2416. Ну, ладно, будем верить инструкции. 2415.01, 31 камень, 200 метров водозащиты, корпус нержавеющая сталь. Причем там указано, что отдельно и заводная головка, и заднее стекло тоже нержавейка. И вот минус 20 плюс 60 секунд в сутки, 33 часа запас хода. Хотя на сайте написано 31 час. Ну, плюс-минус, да пофигу. Что мы тут какие-то мелочи какие-то разбираем. Так, главное, что оргстекло на месте. А мы с вами все правильно любим оргстекло, потому что оно душевное, оно ламповое. Видите, они уже идут. Они уже идут. И, кстати, браслет у нас тут запакован. Давайте сейчас я сниму пленочки и продолжим. Фух, распаковал я браслет. Браслет, я так понимаю, из Поднебесной. А вот все остальное, да, опять же, знатоки, напишите, все остальное делает сам Восток. Включая, конечно же, мануфактурный механизм. Так что часы мануфактурные, что, конечно же, не может не радовать. Потому что, по большому счету, самые доступные мануфактурные часы в России. 7900 они стоят, да, 7900 рублей. Доставка там бесплатная с деком либо почтой России. Вы сами выбрали эту модель, так что смотрите ролик обязательно до конца и не забывайте участвовать в розыгрыше. Кстати, указано, что гарантия 1 год. Ну, давайте сразу поедем с вами по размерчикам. 39,4. По корпусу, я думаю, будет, может, чуточку побольше. Ну, короче, 40 мм. С учетом выпуклого оргстекла 15 у нас по высоте, по браслету 18, ну и что у нас от ушка до ушка, получается 48,4. Ну, размеры, как вы понимаете, как всегда, максимально у амфибий классические. Так, мое запястье 18,5, и посадочка здесь удобная, все хорошо, все идеально. Ой, какие красивые искажения у нас от оргстекла-то идут, а? Кстати, браслет довольно удобный. Вот этот браслет я еще не наблюдал у Востока. И я бы сказал, что он неплох. Ну, конечно, по временам 2024 года это не самый лучший браслет, который, в принципе, есть. Но с учетом того, какая цена здесь, да, а цена здесь чуть меньше даже, чем $100, и он приятный, это литой браслет, тут даже есть такое матирование, зеркальная полировочка посерединке, аккуратные звеньица, снизу ничего не особо не царапает, и гибкий, хороший, приятный браслет. Правда, конечно, не дайверская эта застежка, абсолютно такая офисная, вот, но что есть, то есть. Ну, я бы сказал, что, наверное,
со времен Нептуна, когда на Нептуне, на первом, по крайней мере, да, или второй там релизе был хороший браслет, мне понравился, это неплохо. Любители шикарных браслетов, конечно, можете пройти мимо, но опять же, да, вспоминаем цену. Цена здесь очень-очень доступная. Поэтому в этой ценовой категории я бы сказал, что браслет приятненький, и здесь все хорошо. Что касается у нас корпуса, то опять же классические обводы, да, для этого корпуса у Востока, и вполне себе приятное здесь у нас идет сатинирование. Нижней части, как вы любите, да, не очень-то остро, но грани чувствуются. Опять же у нас безель, который вращается в обе стороны, в данном случае у него другая разметка, потому что Эльбрус, и на циферблате здесь тоже Эльбрус. И такой приятный, я бы сказал, какой-то ледяной оттенок циферблата, то есть он очень такой бледный, да, бледный синий в голубой ходит, особенно вживую. Я думаю, что на камеру он чуть-чуть темнее, может быть, чем на самом деле. На самом деле он прям очень-очень яркий. И особенно контраст такой получается красной стрелки, да, вот этой вот здесь изображение такой лого Эльбрус и белый, да, красиво. Ну, красиво сделали, сочетание цветов интересное. Может быть, в плане читаемости здесь не самое лучшее решение, но, опять же, моделей в таком корпусе довольно много, можете подобрать, что вам нужно. А здесь вот как бы, ну, есть некая такая идея, да. Опять же, не забываем, что есть и Эльбрус, который участники нашего чата в Telegram реализовали проект уже скоро, я надеюсь, будет финальная версия. Это та, которая уже поступает всем на запястье. Вот. Здесь у нас что? Цифр выглядит, знаете, такой эффект, как будто бумажный. Это вот Seik, это Citizen старается так сделать, а у Востока это получилось, ну, я бы сказал, так, на шару, да. Эффект этот присутствует, и достаточно эффект интересный. Ну, здесь у нас больше, когда такой компас для определения сторон. В принципе, окей, почему бы и нет. Разметка интересная, конечно, в быту не самая полезная, но, опять же, если вы хотите, чтобы все максимально было продумано в том плане, что вы будете конкретно этими функциями пользоваться, да, но это будет скучновато. Мы тогда лишимся всех вот этих интересных лимиток, интересных расцветок, интересных стилизаций и предназначений, по которым люди обычно не будут пользоваться. Хотя здесь, с другой стороны, люди, которые восходят на Эльбрус, вполне могут с этими часами туда и попасть. Ну, правда, я бы браслет поменял на что-либо более практичное, конечно, и легкое. Мне нравятся скелетонированные стрелки. Они красивые, они длинные, правильной длины. Хорошо читается, особенно минутная стрелка. И вот эти вот, они такие остренькие, резкие, да, такие у нас получаются. И частично скелетонированные. Красиво, приятно сделали. Сочетание цветов мне нравится. Мне нравится, как отсатинирована вот эта вставка металлическая на безеле. Сам хват по безелю удобный, он здесь не режет, ни за что не цепляется. Здесь все супер, приятно. Заводная головка крупная. Давайте здесь классический для Востока, да, вот этот эффект болтающейся как бы заводной головки, но это так и задумано, это так было еще и в советских Востоках, если вдруг кто первый раз в 2024 году смотрит видео про Восток. Так, подзаведем. Стоп, надо поймать, надо же поймать, блин. Опа, поймал. Ну, несколько оборотов, а дальше, в принципе, как в инструкции даже написано. Здесь долго не носил, несколько оборотов сделал. Но, правда, в инструкции, знаете, сколько написано? 20-25 оборотов. Если не эксплуатировались на руке больше суток, 20-25 оборотов. Ну, вот так вот. Ну, можно и покрутить просто. Восток подзаведется. В общем, в плане изготовления и циферблата, и корпуса, и браслета у меня никаких вопросов к этим часам нет. Вполне себе приятные часы со своим интуитичным, интересным дизайном. Супер, супер. Да, конечно, можно придираться. Да, конечно, можно придираться к тому, что здесь оргстекло. Давайте поставим сюда сапфир. Ну, я бы, например, да, 137, кстати, с максимальным браслетом.
Я бы, например, конечно, хотел бы, чтобы была такая опция, да, когда можно выбрать оргстекло для любителей вот такого ощущения, да, ламповости. Да. Кстати, про запас, ну, сантиметра 3 здесь есть от моего запястья. Либо сапфир. Но опять же, это должен быть сапфир, который подходит конкретно к этим часам. Я так понимаю, что это довольно-таки непростой процесс. И никто ради этого не будет именно вот с этим корпусом, с этой моделью заморачиваться и предлагать сапфир. Поэтому, ну, как бы, что есть, то есть. Кстати, знаете, что заинтересовало? Мы же с вами любим... Я, конечно, повторюсь, что я на канале никогда не измеряю точность часов. Почему? Потому что механизм не переработанный. И, кроме того, каждый конкретный механизм, он не может свидетельствовать о том, какая точность у всех часов вообще, у всех этих механизмов. Но раз уж мы с вами, как-то помните, мы с вами точность востоков настраивали как? Ударом об кафель они пошли сразу гораздо точнее. А давайте сейчас попробуем. Вот прям так сходу, да, часы из коробки. Вот только распаковал их. Давайте посмотрим, чуть-чуть подзавел. Проведем такой как бы с вами тест. Он, конечно, абсолютно не показательный. И я здесь сразу предупреждаю женщин, стариков и детей, что вы не думаете, что все востоки будут идти так и вообще так измерять точность, вот когда вы их один раз всего в жизни завели. Конечно же, не стоит. Но мы с вами ради вот как бы некого такого фана, прикола это сделаем, потому что, как я уже говорил, однажды Восток показал удивительную точность после падения на кафель. И более того, я хочу, знаете, что сказать? Что вот заявленная точность минус 20 плюс 60, она с большой долей вероятности будет намного лучше, на самом деле, эти часы ходить. Так что не бойтесь этой самой паспортной точности, что у Востока, что у Seik там и так далее. Так, ну чё? Ну чё, давай. Телевидение, показывай. А? Ну вот 44, 37. Сейчас дело выправится. Сейчас все будет нормально. У нас, кстати, пружина не до конца заведена, так что вот как бы где-то посерединочке. Но, как я обещал, гораздо лучше паспортной точности. И там разойдутся еще, на самом деле, будут гораздо-гораздо лучше. Так что, окей. Окей. Ну, хейтеры Востока, конечно, сейчас начнут вытащат свои, так сказать, да, эти грязные пальчики в компьютер и начнут писать. Вот так вот попробуем. Ну, конечно, не красота, скажем прямо. Но для таких людей, как я, которые, в принципе, там часы плюс-минус пару минут в сутки убегают, мне, например, лично пофиг. Кстати, напишите в комментариях, пофиг ли вам, или вам нужно, вот обязательно вы идете, свой Восток, в сервис, начинаете его выставлять там, в плюс 5 секунд в сутки, и вот начинаете со всякой вот этой вот ерундой заморачиваться. Ну, обязательно напишите в комментариях. В общем, конечно, ничего такого тут потрясающего нет по точности, но, опять же, ничего страшного тоже нет. Да? У нас уже из коробки, в принципе, жить с этим можно. К тому же часы разойдутся, будут гораздо точнее. Ну что ж, давайте с вами уже и макро поглядим. Ну, макро, конечно, не шедевр. Но, знаете, зато вот это вот нанесение люминофора мне напоминает, как будто бы здесь сахаром промазали, да? Прикольно. Такой необычный эффект. С другой стороны, я не вижу каких-то явных здесь... Ну, тут какая-то грязючка есть около отметки 7 часов. И такая пористая как бы краска здесь на цифрах. Но ничего критичного. Кстати, а безель прям симпатичный. Корпус, да, грубовато, конечно. Но опять же, вспоминаем про цену и, в принципе, о предназначении этих часов. Оно, в общем, не под костюм носить. Ну, задняя крышка типичная для Востока. Окей. Ну, что хочу сказать по итогам. Во-первых, давненько вот именно с базовой моделью Востоков не знакомился. Мандаринка была, но мандаринка немножко другая тема. Во-первых, качество вполне себе окей за свою цену, даже с учетом того, что можно купить там у китайцев. Здесь неплохо, опять же, неплохо. Плюс мануфактурный механизм, как ни крути. Да, конечно, к механизму, к точности, надежности и так далее могут быть определенные вопросы. Кстати, владельцы Востоков, у меня 2 часов, да, Востоков в коллекции.
И ну, я не так часто ношу, чтобы как-то уделять какое-то особое внимание точности хода. Для меня не очень хорошая точность хода, там в пределах той же минуты в сутки, окей. Для кого-то нет. Поэтому, если вы вот так вот, для вас это сильно очень важно, ну, присмотрите что-то другое. Но с другой стороны, подумайте о том, что базовые японцы, те же самые там Сейка, тот же там Миота, в принципе, у них паспортная точность, ну, примерно такая же, как у Востоков. Да, чуть получше, и из коробки они будут ходить тоже чуть получше. Но тоже там какой-то фантастики не ожидайте. В плане качества изготовления, ну, серьезных здесь никаких у меня нареканий нет. Очень приятно сделан корпус, неплох циферблат и вполне себе неплох браслет. Я думаю, что если бы здесь вот каждый этот момент улучшить, да, на который мы, может быть, с вами обратили внимание в ходе обзора, то цена вырастет в раза в 2 точно. Вопрос, надо ли это нам? Я думаю, что если мы говорим о бюджетном Востоке амфибии, наверное, нам это и не нужно. Не забываем, кстати, участвовать обязательно в конкурсе. В Telegram состоится конкурс, и ссылку оставлю в описании к этому ролику. И эти часы я разыграю. Их, как мне кажется, вполне себе приятные часы, чтобы получить в коллекцию. Мне очень нравится цвет этого циферблата и вообще сочетание цветов в этой модели. Конечно, лично я бы поменял сразу браслет на какой-нибудь ремешочек, может быть натовский ремешок, потому что этот браслет, мне кажется, сюда не подходит. Он не предназначен для дайверских часов вообще. Здесь должен быть ну, какой-то другой ремень. Кстати, с цветами можно поиграть, можно сделать яркий, сочный, можно сделать брутальный, можно сделать под винтаж, так что ну, много чего интересного. В общем, пишите, какие востоки, может быть, еще раз добыть на обзор. Не гарантирую, что будет быстро, потому что только что сейчас вот отснял как бы один ролик. А на этом всем пока. С вами был Дэн. И, конечно же, увидимся.